вами находимся в Одессе, около Спасо-Преображенского кафедрального собора, который был открыт в 1794 году. Вот под колокола этого храма мы просыпаемся и засыпаем. Звук этих колоколов мы сейчас с вами запишем. За мной тут же находится фонтан, который был открыт, и посвящается он открытию именно водопровода в Одессе. Левее от меня мы потом снимем с вами памятник родоначальнику Одессы. Итак, слушаем колокола.